Анна Муховитяровна, я поклонюсь земле своей родимой. Я поклонюсь земле своей родимой за теплоту, радушие, доброту. Природа, красота неповторима. Зимой в снегу, а летом вся в цвету. Люблю тебя, родной мой край кандинский, частицу нашей родины большой. И пусть порой суров твой нрав сибирский, но люди здесь с открытой душой. Багряные закаты и рассветы такого не увидите нигде. Они давно поэтами воспеты, на милую сердце северный Канде. В лесу весною смолою пахнет, кедром касаются деревья облаков. По осени одаривая щедро нас из своих богатых тайников. Душой сибирячка коренная, я заварю из трав душистых чай. И поклонюсь тебе, земля родная, живи, мой край кандинский, процветай.